Всем привет! Вы смотрите детский музыкальный телепроект «Хочу стать звездой». Мы продолжаем рассказывать вам о самых ярких моментах отчетного концерта. Как говорит наш всегда режиссер, нужно показывать песню всегда по-своему, не копировать других исполнителей. И часть работы каждого певца – это показать и исполнить песню всегда по-своему. Темп моей страны, моей земли, ждать мы ни секунды не могли. Жизнь, ты все сложнее, ты все быстрей. Темп наш современный чародей. Темп наш современный чародей. Жизнь, ты все сложнее, ты все быстрей. Все быстрей мчится время, все быстрей время стресса, быстро с ним мчится, все быстрей. Столько энергии и одновременно волнения, на самом деле, после того, как ты выступил с такой песней, это очень трудно передать вот такие вот горячие эмоции. И хочется еще, и еще, и еще. Сказочный мир, несравнимый ни с чем, где каждый дом с детства знаком, край, где радостно всем. Мир ста чудес, он в поэмах воспет, он сияет, маня, там есть все для меня, но любимого нет. Мир без любимого, солнце без тепла, птица без крыла, край без любимого. Без души. Я пыталась передать смысл песни «Мир без любимого», то, что если нет любимого, то в жизни как-то плохо, нет любви, нет счастья, а когда он есть, все хорошо и замечательно, и на душе светло. А ты кому-то посвящала эту песню, о ком-то думала? Да. Ежедневно меняется мода, но покуда стоит белый свет, у цыганки со старой колодой хоть один да найдется клиент. В ожидании чудес невозможных постучится хоть кто-нибудь к ней, и раскинет она и разложит благородных своих королей. Ну что сказать, ну что сказать, устроены так люди, желают знать, желают знать. Желают знать, что будешь. Выдохнула? Да. Давай, рассказывай, как впечатление от номера, от своего? Было очень сложно совместить танец и песню, но, в принципе, не очень понравилось, потому что была отдача от зала. Я получала от зрителей эмоции и сама пыталась как бы давать это все. Никогда не бывало в нашем городе светлом под вечерней звездой. Не мечтал до зари, с друзьями ты не бродил по широким проспектам, значит, ты не видал лучший город земли. Песня плывет, сердце поет, море исток, это Владивосток. И я исполняю песню Муслима Магомаева «А тебе Москва», но она переделана про Владивосток, как бы смысл того, что прекрасный город остается, но все-таки поется о Владивостоке. Песня хорошая, поэтому надо, чтобы ее слушали, поэтому, конечно, радостно ее исполнять, очень. Сочинял сапожник песню целый день,
И сегодня сочиняю все, кому не лень. Он за это дело взялся в первый раз, удивить хотел, наверное, нас. Только не надо перебивать, только не надо переживать. Может быть, выйдет, а может, нет. Новая песня вместо щиплет. Я смотрел, как пели другие звезды эстрады, и некоторые фрагменты там движения и все остальное брал себе. Ну все получилось сегодня? Ну, я думаю, в целом, да. Ты доволен собой? Да, я думаю, да. Хорошие девчата, заветные подруги, приветливые лица, огоньки, веселый глаз. Лишь мы затянем песню, как все скворцы в округе, голосами своими поддерживают нас. Лишь мы затянем песню, как все скворцы в округе, голосами своими поддерживают нас. Я раньше не сильно занималась вокалом, я раньше больше по музыке, именно инструментальная музыка у меня была. А сейчас я познакомилась с хорошими преподавателями, и они просто помогают, наставляют меня, как правильно это сделать, как правильно то. Главное, ребята, сердце не стареет, песню, что придумали, до конца допеть. В дальний путь собрались мы, об этой край таежный, только самолетом можно долететь. А ты улетаешь и вдаль самолет, сердце свое сбереги. Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги. Сначала были переживания, сейчас такое облегчение сразу, когда поешь песню, такая радость выходит. Сейчас душа свободна, такая радостная. Очень счастлива, что сюда приехала, из Находки приехала. Очень долго ехали, устали, но при этом, когда вышли на сцену, начали петь, эта усталость куда-то пропала, как-то исчезла, испарилась, и остались только положительные, замечательные эмоции. Люди такие приятные, зрители, все улыбаются, все смотрят, аплодируют. В общем, одним словом, удовольствие, да и только. Света тебе и радости, мира и благоденствия. Верных друзей, хороших, солнечных дней в судьбе. Желаю тебе, земля моя, желаю тебе, земля моя, высокого неба ясного, и счастья желаю тебе. Мы смотрим на других, на нас смотрят другие, и у друг друга просто учимся чему-то. Смотрим, над чем нужно поработать нам, другие смотрят, над чем нужно поработать им, как бы в этом и заключается все. Опыт. Пусть не меркнут огни ваших радостных глаз. Я хочу, чтобы вам повезло. Я хочу от души, чтобы стало у вас на душе и на сердце светло. На душе и на сердце светло. Спасибо.